Протягом ночи наблюдалось перемещение бусов по городу. Вот. Где-то примерно примерно около двух часов ночи значит, трех, э, три автобуса покинуло город. Вот. Мы ожидали провокации на 33-м участке. Собственно, и сейчас ожидаем. Вот. Дальше несем службу по охране, Бюллетней по охране. Избирательных участках усилили их, поменяли милиционеров на трех окружных комиссиях. И держим здесь резервную группу для реагирования. Значит, все будут находиться на работе до того времени, пока все не отчитаются, не сдадут бюллетни в архиве, не будут подписаны протоколы, и окружная комиссия не дадут уже нам отмашку на их транспортирование в город Киев.